Александр Фарваров, депутат Винницкой области. Какие вопросы сегодня решались на сессии мисс Крадович? Есть сессия результативной, мне У нас сессии являются результативными, они проходят в соответствии с законодательством. А сегодня мы рассматривали, поскольку конец года, рассматривали отчет о обязанности обязанностей мэра города Сергея Анатольевича Моргунова. Рассматривали результаты работы наших департаментов по выполнению различных программ, в том числе и в целом городского совета различных программ, которые мы принимаем и ход выполнения, которых мы контролируем, приняли важное решение в связи с тем, что не принят государственный бюджет и не принят в соответствии с этим городской бюджет. Мы приняли решение о финансировании первого, первых месяцев 2015 года затрат на уровне по 1, 12 2014 года для того, чтобы можно было без капитальных затрат, для того, чтобы можно было обеспечить функционирование наших коммунальных учреждений, школ, детских садов, выплачивать людям заработную плату и так далее. Текущие вопросы некоторого там характера были. Так что абсолютно рабочая сессия прошла, организована в рабочем порядке. Я думаю, что люди, которые познакомятся с решением, они будут знакомиться с решением в нашей сессии, будут довольны результатами этого сложного 2014 года, который мы сумели провести с достоинством, выдержали все вызовы, которые были в этом году, и заложили хороший фундамент на будущее. А были присутствующие представники громады? Потому что тут 9 избирались, люди просто об Да, не конечно, у нас, у нас всегда на сессии присутствуют представители общественности, общественных организаций, я отправляли а те р... а цього разу кто-то был да были люди были с разных общественных организаций и на сессии даже попросил слова выступал общественный активист партии Воля который обратился к нам с призывом вмешаться и принять меры по упорядочению графика включения электроэнергии угу. в городе Вене, На что Сергей Анатольевич Моргунов, исполняющий обязанности, мэра, дал ему соответствующие разъяснения, поблагодарили за это обращение. И нормально. То есть... Сессия была абсолютно рабочая, абсолютно в нормальных условиях. Как всегда она у нас прошла. Рабочая. Так уж сегодня врань тут была заключена резолюция активистами. Че была она передана там, Я вам? Я ее не слышал. Но ничего не продавали. Во всяком случае, у нас есть секретариат. Секретариат, насколько мне известно, она не поступала в резолюцию. Может быть, она еще сейчас поступит после окончания сессии. Посмотрим, что за резолюция, почитаем, что спасибо вам большое.